Так, значит, такое дело. Приехала машинка. Капот менять не хотим. Соответственно, будем рихтовать. Ну, тут будем красить, менять. Понятное дело, рихтовать нечего. А здесь будет работа. Так делается. Ну да, вот повреждения уже намного меньше. Сейчас подровняем. Дальше шпатлевочка. Все. Будет гарно. Салфеточку использовал, чтобы не царапать низ, потому что низ красить мы не будем. Там есть, правда, небольшие повреждения лакокрасочного покрытия, но это просто кисточкой. Почему? Опять же таки, чтобы не выходить за пределы бюджета. Дальше скидываем крыло. Хитрые корейские производители, или кто это, Nissan делает, японцы, короче, сделали так, что держится именно на этом крыле стоечка капота, поэтому меняем ее на нашу самодельную палочку. Блин, только поубирал. Так, фару я тоже буду снимать, потому что капот пока мне ставить некуда. Буду делать его прямо на машине. Ну и, соответственно, чтобы мне ничего не мешало. Тем более, все равно крепежи тоже немного пострадали при аварии. Поэтому не страшно. Так, укрыл машинку. Обтираю это все до металла. Сейчас будем выготавливать это место. Углубление, я вот думаю, может быть, сначала подергать споттером. Чуть-чуть, чтобы поменьше шпатлевки было. Тоже, так как споттерить будем на машине, сейчас отключим аккумулятор. Опа. Так, да, щелька еще есть. Так, все, дальше обезжириваем, наносим шпатлевку и выравниваем форму. Вот. Как видим, плоскости нет. Вот, плоскости нет, она вообще вся в плюсе должна быть. У нас получается небольшой минус, то есть я буду заваливать шпатлевкой немножко в плюс. Так, сначала будет стекловолокно зеленое, такая шпатлевочка, потом перейду на универсалку. Не дает усадки, так как это капот, то как бы усадка вообще нежелательна. Вот так вот машинка выглядит. Первый слой. Дальше подровняем, выровняем. Будет нормально. Уже, наверное, слой третий. Небольшими слоями накидываю. Опять же таки, так шпатлевочка держится намного лучше.
и меньше вероятность той же просадки. Так, следующий слой шпатлевки уже универсальная. Она легче тянется, не имеет такой внутри структуры. Соответственно, как бы ей легче завалить поры. Ну и намазывается она как масло на хлеб. Между 3-й и 5-й минутой есть такое окошко, когда из нее можно прямо вырезать все, что хочется. Ну вот. Облегчим себе немножко работу, срежем острые углы. Вот это мы. Первые слои универсалки я уже обрабатываю 180-кой. Последние 240-кой. 320-ка редко, честно сказать, использую. Достаточно 240, грунт закрывает уже нарезанные полосы. И в конечном итоге на базе уже не видно нарезанные полосы от брусочка. Ну и начинаем. A few moments later. Так, продолжаем издеваться над капотом. Все, форма уже есть. Нашел еще одну ямочку там в центре. Вот это. Тоже сделал. Все, бимба. Содрал покрытие, можно сказать, до металла. Для того, чтобы мокрый по мокрому. Ну и зачем это делается? Потому что выскакивают вот такие штучки. Вот это. Это все пробои от камешков. И эти пробои потом вылезут, если их просто тупо закрасить. Это вот если не снимаешь, этого не видно. Но это не значит, что его нет. Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть. Понял. Вот то же самое. Нет ржавчины, а она есть. Капот в камере. Сейчас обезжирим, уже обклеили. Обезжирим и будем заливать грунт мокрый по мокрому. Эбоксидочка. Вот наши ремонтные места. Залитые тоже грунтом, но акрилом. Ах, да, крылышко тоже уже ободрано. И сейчас тоже будет подготавливаться под мокрый по мокрому окрас. Для технологии мокрый по мокрому использую дюр или дур. Неплохой, мне понравился. Раньше пользовался Риофлекс, только немножечко у меня закончился к нему отвердитель. Отгрунтовали. Ждем, пока высохнет. Здесь есть тоже нюанс. Вот он. Так как мокрый по мокрому жирно наносится, то как раз когда поддувал вот эти вот места, вот, получилось излишек. Вот так он потек. Не очень, конечно, хорошо, что потек. Но не смертельно. Тоже дождаемся, пока высохнет. Время сушки 40-45 минут. Поэтому дадим, ну, в принципе, можно и больше, не меньше, не желательно. Вот дождаемся, пока высохнет. Подотрем чуть-чуть. После исправления косячков начинаем окрас. Краску мы заливаем через сито. Так, сам окрас происходит в несколько слоев. Сначала припыльный, для того, чтобы поверхность, скажем так, была готова принимать. И потом более жирные слои уже наносятся. Примерно 2,5 слоя краски получается на выходе. Лак готов, смешан с отвердителем. Заливаем его в пистолет для лака и идем лачиться. Дали просушку, у нас там минимум 5-10 минут. Даю просушку на финишный слой. Сейчас примерно
Ну, как раз 25 градусов тепла. Из-за того, что на дворе уже ночь. Температурка подупала. Ну и все. Едем. Итак. Первый слой. Видим, припылочный. Уже положен на детали. Все, сейчас сушка 7 минуток и ложим следующий. Уже основной. Потому что лак ложится в 1,5 слоя, этот, который я использую. Ну и все, и завтра можно уже будет кидать детальки на машину. Ну, так получилось, когда деталь залита полностью. Да, есть мусоринки, но потом подпилим. Вот так выглядит ремонт. Ну, то есть, очень даже недорого. Так, все, прошел процесс сборки. Кров на месте, сейчас капот накинем. Обклеиваем бампер контурной лентой. Для того, чтобы отделить нижнюю часть, которая будет структуркой краситься, от верхней, которая будет цвет. Залили деталь структурным лаком. Все, идет полным ходом обклеечка. В этот раз используем не полиэтилен, а используем бумагу, потому что она, скажем так, не накидывает всякой грязи, так как это уже более ответственная часть, скажем так, бампера. Здесь нам грязь не нужна, поэтому используем бумагу. Так, обклейка закончена. Приступаем к обезжирке. Также уберем этот стол отсюда, он нам мешать будет. И все. И бомбим. Так, первый припыльный слой, он такой полупрозрачный, это нормально. Межслойная сушка 5 минут. Второй слой. Второй слой уже полнее укрыл детальку. Уже белых просветов нету. В принципе, дальше можно тонироваться. Можно дать еще один слой и тонироваться. Так, деталь в лаке. Еще до того, как лак высох, сразу расклеил, чтобы не было лишних, скажем так, артефактов на переходе, чтобы лак ровненько закрылся. Ну, так вот деталька получается. Ну вот и все, машинка собрана.